Bonsoir. Всем привет, всем привет. Так. Сегодня нету, по-моему, только одного человека. Так. Наташа, ждем. Пока ждем, скажите, есть ли вопросы, потому что я ответила. Мы сейчас будем еще, конечно, разбираться с носовым, потому что у меня вчера такой был маленький круг избранных. Кого не было? Анжелика, Яна, смогли разобраться с тем, что я говорила? Да. Вроде бы. Да. Да, получилось? Ну, хорошо. Я просто не прислала домашку, поэтому я не знаю, насколько получилось разобраться. Окей, хорошо. Мы с вами в прошлый раз начали говорить про носовые звуки. Скажите, пожалуйста, в принципе, вот когда мы говорим носовой звук, что я должна увидеть на письме, чтобы произнести носовой звук? Свет, скажи, пожалуйста. Но если это он носовой, то ом, он. Еще раз, кто? Ну, то есть м или н. Либо рядом. н, либо н. Хорошо. И что должно звучать после этих н или н? После гласной. После гласной должна стоять м или н. М или... Да, то есть какая-то гласная, потом м или н, а после этой м или н что звучит? Согласная. Должна звучать либо согласная, либо... Ничего. Либо ничего. Замечательно. Если будет после м или н стоять гласная, то что? То это не носовой звук. Это не носовой звук. Замечательно, да. Да, это такой пламенный привет Алине и Наташе по поводу Сорбонн, телефон и прочее. Да, действительно, это очень важно в французском языке не сказать носовой там, где он не нужен, а сказать там, где он нужен. Но в носовом звуке ни в коем случае не должно звучать. Что? Н. Согласная Н. Замечательно. Мне не должно звучать. У кого-то звучало. Вообще мне не понравилось. Причем вы вчера все так классно читали, а что случилось дома, непонятно. Вчера вообще просто супер. Я думаю, господи, какие талантливые. Думаю, зачем вы здесь? А нет, дома я поняла, зачем. Все забыли пока, видимо, за полдня. Так что сегодня будем заново прорабатывать. Мы говорили в прошлый раз про два звука. Прежде всего про звук «ум» от глубокого «о». Вы говорите такой «ум». И это ваше сочетание «он», «ом». И мы сейчас с вами сразу их еще раз прочитаем. Давайте по одному кусочку. Каждый раз как раз 6. Откройте, где у вас Наполеон. Да? Анжелика, начинайте. Наполеон, комбле, ном. Только я слышу «мы», не должна слышать. Non, procession, blond, fond, tendre, pendre, bonbon, front, Jean, Londres, don, garçon, Еще глубже. camion. Garçon. Garçon, camion. Камион. Хорошо, неплохо. Ира. Napoléon, comblé, nom, procession, blond, pont, tendre, pondre, bonbon, front, Jean, Londres, don, garçon, camion. Окей, камион, отлично. Вот сейчас было очень хорошо. Дом как Ну, я просто еще дома так потренировалась, я прослушала, что ты мне говорила, я прямо читала, и я уже... Нет, ты классно читала вчера, сейчас читаешь отлично, дом какую-то ерунду мне скинула, вот серьезно. Значит, это как нельзя делать. Окей, хорошо, Наташа. Пока спроси кого-нибудь другого, я наушники переподключаю. Хорошо, окей. Алина. Наполеон, comblé, nom, procession, blond, fond, tendre, pondre, bonbon, front, Jean, Londres, don, garçon, camion. Камион. Хорошо. Мне кажется, может быть, это мое личное ощущение, что как будто вы можете говорить еще глубже. Ну, вот как будто оно, не знаю, может быть, я опять-таки, не знаю еще достаточно голоса, но у меня ощущение, что как будто вот оно не до конца. Вот хочется еще procession, blond, fond, прямо вот хочется еще глубже сказать.
Но может, это просто мне вот обманывает уши, опять-таки, да, все-таки, ну, искажение, может быть, скайпа. Хотя, кстати, никогда не вижу разницы между скайпом и обычной жизнью. Ну, ладно. Но в общем все правильно, все очень корректно. Окей, Яна. Наполеон, Cobblet, nom, procession, blond, fond, tondre, Tondre. ondre, bonbon, front, Jean, Londres, don, garçon, camion. Очень хорошо. Ян, молодец. Очень здорово. Очень хорошо. Наташа, у тебя наушники опять звенят. Наташа, выключай свои наушники ужасно. Видимо, ты еще в них... Алло, Наташа. Нет, сейчас мне написано. Так, пока Наташа выключает наушники... Все выключила. Наташа, ты нас слышишь? Нет? Ну да, если ты включишь микрофон, то ты опять будешь зудеть. Так, ладно, пока Наташа разбирается, Света. Napoléon, Comblet, nom, procession, blanc, fond, tendre, pendre, bonbon, front, Jean, Londres, don, garçon, camion. Camion, хорошо. Так, ну, вот у меня Наташа одна и осталась. Наташ, попробуешь? Нет, что-то Наташа не то. Наташа, ты здесь? Так, ну ладно. Значит, хорошо. С вот этого с этим мы разобрались. Вот, Наташа, ты появилась? Да. Мне кажется, тебе без наушников лучше жить. Давай, прочитай, пожалуйста. Нет, это просто третьи наушники уже. Окей, хорошо. Так, давай. Так. Napoléon, Comblet, nom, procession, blond, fond, tendre, pendre, bonbon, front, Jean, Londres, don, garçon, camion. Camion, окей. Очень хорошо. Супер, замечательно. С у всех все хорошо. Не получился очень у многих Чего не получилось? У многих он ушел на это я, конечно, преувеличиваю, но это не а это вот, как я вам говорила, такое тошнотное глубокое И отсюда, именно от этого глубокого у вас идет он. Дает мне его сочетание ан, а также эн, и в вашей строчке клион, empire, trente. Да, ну запоминайте себе слово France, да, вот оно именно France, никакой не France, услышала у кого-то France, слышала у кого-то France, уже совсем на о. То есть вот все-таки надо сохранять какое-то равновесие, да, между и совсем уж до мы еще дойдем. Вот это такой вот глубокий France, да. Давайте по одному столбику, не надо все, давайте по одному хотя бы. Яна. Client, empire, trente, français, dentelle, diamant. Хорошо. Хорошо. Остановимся на одного столбика достаточно. Диамant. Хорошо, очень даже неплохо, да. Света. Argent, temps, devant, assemblée, banque, Evian. Эвион, хорошо, очень корректно. Алина. Client, empire, trente, français, dentelle, diamant, argent, temps, devant, assemblée, banque, Evian, ensemble. Я вообще хотела третий столбик, тоже хорошо. Третий давайте столбик. Звучало хорошо, вот звучало отлично. Анжелик, давайте третий столбик. Ensemble. Я слышу стоп, сразу, стоп. Ensemble. Galant, gueulant, lavande,
Глубже lavande, lavande. Lavande. Gant. Еще глубже гон, гон. Gant. Ага. Gant. Lentement. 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 Еще прямо у вас лан, если Lentement. lentement. Да. Lentement. Хорошо, вот сейчас хорошо. Ир, давай снова первый. Client. Ира. Ира. Client, empire, front, Ушла в О, совсем ушла в О. 30, все-таки на А, да? 30. français, dentelle, diamant. Диамон, хорошо, отлично. Так, кто мне остался? Наташа. Argent, temps, devant, assemblée, banque et bien. Еще раз ассамблée. Ассамблée. Assemblée. Окей, хорошо. Так, никого не забыла, что-то я сегодня путаюсь совсем. У меня ощущение, что пятница. У вас такое ощущение? Как тяжело. Нам осталось еще 2 звука. Я вам в прошлый раз сказала такую вещь. На самом деле французы считают, что у нас звуков 3. Да? Поэтому вы имеете право со мной не согласиться и как со мной не согласится часть французов. Но по классике, по правилам, как когда-то учили меня в университете, звуков все-таки 4. Почему я все-таки буду акцентировать внимание на этих 4 звуках? Потому что в разных регионах Франции иногда все-таки 4, а не 3. Опять-таки в Париже будут считать, что 3 звука, на юге вы услышите 4. Мне нужно, чтобы вы знали хотя бы 3. Знаете разницу между вот этими вот 3, 4, вот прямо знаете, это здорово, хорошо, замечательно. Не чувствуете ее, это не страшно. К этому я не буду цепляться, потому что, французы не стали бы к этому цепляться. Но, опять-таки, французы, в принципе, не цепляются к произношению. Вот такой момент. Значит, мы начнем со звука, который идет от «э». Вот вы умеете говорить теперь «э», да, звук «э», как в открытом слоге у вас это было, и от этого «э» происходит звук «а». То есть, он как бы от «э», можно еще сказать, что он и от «а» немножко, да, вот такого, вот как раз «а» такого поверхностного, да, не прямо чтобы «а», а вот такое «а», да, такое «э», и он идет в «а», «а». Такое, получается, чем что-то капризное, что-то такое утиное на самом деле. Вот. Дает мне это сочетание «ун», «ун». Вот это звук «а». То есть ни в коем случае вы не читаете его как «он». Вы слышите разницу между «он» и «а»? Это разные звуки, да? Вот этот вот «а», когда вы говорите какой-нибудь там понедельник, да? «Lundi», вот он «а». Кто-то мне еще сказал из моих учеников однажды, что, вот, например, слово «lundi» им слышится звук «ля», как бы, как мясо, как в слове «мясо», как «ля», вот, русское мягкое «я». Почему нет? Если вам удобно так запоминать, попробуйте. Я вспоминаю, что когда нас учили в университете, нам вообще говорили, что он происходит аж от звука «ю». Ну, как сказать «ю» в нос, я не могу, честно, я такого не слышала. Мне кажется, что это очень неудобный способ. Мне больше все-таки нравится способ от «э» или от такого «а», такого, да, «а». То есть он как раз поверхностный, он у вас рождается в зубах, он не уходит никуда там в горло, говорить его легко, удобно, прекрасно. Вот он у вас «а». И сразу смотрим слова, я вам читаю эти 3 столбика. Parfum, commun, brun, humble, lundi, aucun, tribun. Вот сейчас внимание. Embrun, défunt, important, mesclin, opportun. Ну, вы, в принципе, могли обратить внимание, что да, я говорю как бы «а», иногда ухожу в такой «а», как бы чуть-чуть больше улыбаюсь, звук-то, в принципе, один и тот же. Самое главное, что нигде у меня не звучал парфум, да, а именно парфум. Парфум, такой вот он достаточно нежный, легкий звук. Ну, давайте попробуем. Алин, давайте. Да, я, конечно, на слух вообще разницу не слышу. И не страшно, я сейчас скажу, что в принципе практически нет на слух. Да. Парфум. А вот я слышу парфум, а мне нужен парфум, парфум. Более легкий. Парфум. Слышу О. Смотрите, скажите И вот от сделаем А. Да, вот уже лучше, прямо губы сохраняя, да, не уходя вот куда-то в горло, а именно да, парфум.
Parfum. Хорошо, а если попробуем так? Попробуйте немножко улыбнуться. Parfum. Parfum. Все равно зло слышу. Слышите, да, что получается он немножко тяжелее, чем у меня? Он должен быть чуть легче. Parfum. Parfum. Ну, давайте следующее слово. Может быть, сейчас на другом. Иногда бывает на одном слове не встает, а бывает на другом получается. Commun. Brun. Humble. Сейчас вообще ушла нет, все-таки ушла совсем в глубокий. Humble. Ну, это нет, это получилось. Да, опять слышите, да, что получается Вот от все-таки ориентируйтесь на Humble. Ну, хорошо. На все-таки держите губы на Вот оно будет проще. Вот lundi. На lundi хорошо идет обычно. Lundi. Вот, сейчас lundi был неплохо, да. Aucun, супер. Aucun прозвучало супер. Да, вот это он. Très bien. Embrun. Да, я слышу разницу, уже хорошо, окей. Défunt. Потерялась. Défunt. Défunt. Ну хорошо, тяжеловато, но уже лучше, да. Important. Mesclun. Opportun. Хорошо, вот 50% прозвучало неплохо, 50% тяжеловато. Вы когда переслушаете видео, да? Мы на 18 минуте, если вы включаете себе. Вот, обратите внимание вот на это. Оно придет, оно еще лучше встанет сейчас после последнего звука. Но вот да, пока обращаем на это внимание. Яна. Сначала? Да, сначала. Прям. Сейчас все читаем все 3 слова. Parfum. Не, ушла совсем глубоко. Говорим опять-таки Parfum. Ну, кстати, да, имеет место быть. Сейчас оно сформируется сейчас. Commun. Commun. Ага. Brun. Humble. Да. Lundi. Aucun. Только здесь о как раз твердо. Aucun. Tribun. Embrun. Не, наоборот. Первый такой глубокий on, а потом brun. Embrun. Défunt. Défunt больше Défunt. Important. Только тоже на собой будет. Important. Important. Mesclun. Mesclun. Opportun. Хорошо, очень неплохо. Вот под конец оно встало. Первые 2 слова буквально. Еще скажите первые 2 слова. Parfum и commun. Parfum. Commun. Во, отлично. Все, под конец встало. Иногда бывает, что с первого слова не встает, а потом вот оно как-то появляется. Наташа. Так. Parfum. Commun. Ушла куда-то далеко. Очень больше commun. Более капризное такое. Commun. Ага. Brun. Ага. Humble. Супер. Lundi. Aucun. Мягкое ке, aucun. Здесь можно ке мягко смягчить. Aucun. Tribun. Embrun. Глубже. Embrun. А бран, наоборот, легче. Embrun. Défunt. Important. Masculin. Не маскулин, это другое слово. Mesclun. Mesclin. Opportun. Окей, хорошо, Анжелика. Parfum. Хорошо. Commun. Brun. Humble. Lundi. Aucun. Tribun.
embrun, Только глубже embrun. embrun, défend, important, important, mesclant, opportun. Хорошо, вот этот звук хорошо у вас получился. На самом деле, просто когда мне домашнюю записали, вот я его слышала вместо он. То есть, соответственно, да, у вас, наоборот, будет проблема в том, что обычно наоборот, обычно вот говорить сложнее, да, а у вас, наоборот, вам сложнее глубокие звуки. То есть, внимание обращайте на глубокие звуки, соответственно. А вот это хорошо, стоп. Очень даже корректно. Ира. Parfum, comment, А только я нос как будто не слышу. Я не слышу «н» в конце, да? Parfum, comment. brun, humble, Только «le» теперь Lam. скажи, пожалуйста, в конце. Humble. lundi, aucun, Мягче «к». Aucun. Как только ты скажешь мягкое «к», у тебя встанет носовой сразу. Aucun. très bas, Еще раз. Tribun. tribun, embrun, Ага. embrun, Хорошо. Embrun. défend, important, mesclant, opportun. Opportun. Еще раз второе в последнем столбике. Important. Хорошо. Окей. Так, Света, и последняя. Пока. А Света, нету микрофона. Вы все так упорно тренируетесь, что забываете включить микрофон. Это я листочком выключила. Parfum. Только Ре откуда-то пришло, его уже несколько дней с нами нет, оно вернулось. Parfum. Только опять не надо его, выгните его. Parfum. Parfum. Commun. Brun. Humble. Lundi. Aucun. Tribun. Embrun. Défend. Только еще раз. Embrun, глубже embrun. Embrun. Défend. Important. Только important. Mesclant. Mesclant. Important. Только opportun. Important. Да. Я понимаю, что когда на носовой все внимание на них, но остальные звуки тоже не забываем. Если о, то да. Opportun. Окей, хорошо. Стало более-менее. И вот смотрите. Если вот этот звук идет как бы от такого такого открытого, да, и получается такой у него есть очень близкий. В принципе, если вы не будете смотреть на мои губы, вам будет казаться, что это один и тот же звук, и поэтому как раз французы считают, что у них только 3 носовых звука. Это будет звук который вы говорите от Как только, если вы хорошо поймали если у вас классно ложится то у вас должен получиться То есть он тоже передняя, как он называется-то, неязычный, ну, видимо, да. Ну, то есть он не глубоко, он у вас здесь во рту. Вот у вас получается от у вас получается Чтобы произнести на письме вы должны увидеть что-то с буквой И. Я только обращу ваше внимание на следующее, что, ну, то есть, конечно, да, там это ИМ, ИН, это может быть YM, потому что вы помните, Y это что такое? 2 И получается. Y это 2 И, замечательно, это вы запомнили. И в прошлый раз я вам говорила, что есть у нас одно сочетание, которое, несмотря на то, что там у нас EN стоит, мы его читаем как тоже этот вот как в слове bien, rien. Вы не говорите bien и rien, вы говорите bien, rien. Да, вы говорите на улыбке. Именно от Если сказали то прекрасно у вас ляжет Поэтому, в принципе, вот сейчас очень многие преподаватели
Я не могу определить свою позицию к этому. Я вот до сих пор все-таки считаю, что их 4. Но вот таких, как я, все меньше и меньше. Это вот такие дитя учебников Попова-Казакова и классического французского, наверное, 19 века. Вот, поэтому, но имейте в виду, что вот этот звук, который я давал только что до этого, UN, который, да, UM, и IM, IN, в принципе, не пугайтесь, если вам скажут, что это одно и то же. Я слышу разницу, но большинство людей не слышит. Но опять-таки, я честно скажу, у меня очень тонкий слух на язык. Абсолютно отсутствует музыкальное, кстати, вещи не связаны. Если вот у вас нет музыкального слуха, то это не значит, что вам не даются языки. Я пою очень фальшиво. Все время пытаюсь, у меня даже музыкальное образование есть, но пою фальшиво страшно, а фонетически есть. И поэтому, я эту разницу слышу часто, большинство людей, к сожалению, или к счастью, наверное, ее не слышат. Поэтому можете воспринимать это как один звук. Я к тому, что если я, скажем, и в принципе, звучит это практически одинаково. То есть вы должны, самое главное, понимать разницу между он и un. Вот эта разница должна быть очень сильна. Он, un, да. А между un и un, уже как слышится. Зависит от конкретного слова, иногда часто очень, кстати говоря. Поехали, значит, идем по буквам, потренируемся. Да, слово historien. Я вам прочту все 3 столбика. Кстати, напоминаю, что в прошлый раз я вам дала еще слово экзамен, да, которое лично я сама недавно узнала, что слово экзамен, хоть и пишется с «эн» на конце, читается все равно как экзамен, пардон, да, не экзамен, а экзамен. Вот просто слово исключения. Итак, значит, IN, IM, YM, YN, либо IEN. Historien, épingle, 5, dauphin, prince, ainsi, main, 15, distinguer, indice, intact, raisin, s'installer, intérêt, dédain, gain, anodin, impact, cousin, frein, vaccin. То есть в какой-то момент я советую просто зафиксировать рот на улыбке, тогда все будет хорошо и успешно. Наташа. Historien, épingle. Еще улыбнись. Épingle. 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 5. Окей, читаем. 5. 5. Dauphin. До, только другие звуки тоже. Да. Dauphin. Прямо до. Dauphin. Dauphin. Prince. Ainsi. Main. 15. Мячик 15. 15. Distinguer. Indice. Ушла на А. Но indice. Indice. Intact. Опять на А уходишь. Intact. Intact. Тут, кстати, это читается, получается? В этом слове, да, intact читается. Raisin. S'installer. Intérêt. Dédain. Gain. Anodin. Impact. Cousin. Frein. Vaccin. Vaccin. Окей, хорошо. Хорошо, звучало, правда, очень хорошо. Ира. Historien. Épingle. Еще улыбнись чуть-чуть. Épingle. Cinq. Dauphin. Prince. Ainsi. Больше именно, да? Ainsi. Main. 15. Distinguer. Indice. Intact. Raisin. S'installer. Intérêt. Ушла немножко на А. Intérêt.
intérêt, dio- дёда, D, да? деда, га, Gain, тоже улыбнись еще. Gain. Gain. ген, анода, ампакт, куза, Cousin. фра, вакса. Vaccin, окей. Вы Vaccin. знаете, что кузан это не только кузен, а еще и страшное насекомое такое неприятное. Ну, знаете, такой здоровый комар с большими ногами. Они называют его кузан. Причем я просто их страшно боюсь. Мне говорят, ну что ты, c'est cousin, c'est gentil. Très gentil. Bon, bref. Просто я в последнее время думаю почему-то, что кузан, вот у меня ассоциация первая не с кузеном, а именно с комаром. Так, Анжелика. Historien, Rien, только Е там, да? Historien. historien, épingle, Мгм. pan, dauphin, prince, ainsi, main, Main уж слишком ушла на «э», да? main, Main. Мгм. main, Отлично. 15, distinguer, indice, intact, raison, s'installer, intérêt, Тестом читаем. Intérêt. entrée, dedans, gain, Gain, улыбнись. Gain. gain, anodin, impact, cousin, franc, vaccin. Vaccin, окей, хорошо. Яна? Очень хорошо было. Historien, Мгм. épingle, 5, dauphin, prince, ainsi, Ainsi. ainsi, Ainsi. ainsi, Мгм. main, 15, distinguer, Distinguer. distinguer, indice, intact, raison, s'installer, enterrer, dédain, gain, anodin, Мгм. impact, cousin, frein, vaccin. Очень хорошо. Правда здорово. Очень, очень четко. У вас прям легко носовые встают. Сами по себе. Света? Historien, rien, Мгм. épingle, Épingle. Cinq. Больше улыбки. Épingle. épingle, 5, dauphin, prince, ainsi, Ainsi. ainsi, main, 15, distinguer, Мгм. indice, Indice. attaque, Только я не слышу носа в начале, как будто бы. Indice. Intact. indice, intact, raison, s'installer, atterrer, dedans, gain, anodin, impact, pesant, froid, Frein. Больше улыбки. frein, vaccin. Vaccin. Окей. Очень неплохо. И Алина. Historien. Ой, сейчас извиняюсь. Historien. Épingle. Улыбайтесь. Cinq. Слышу он опять. А оно historien, épingle. Прям реально зубы губы Historien. вытягиваете. Historien. Épingle. Еще Cinq. сильнее вытягивайте. Épingle. Épingle. Прям еще вытягивайте. Недостаточно Cinq. вытягивайте. Прям максимально растяните губы. Серьезно. Вот оно поможет. Я реально по максимуму. Да, я просто вас не Исто- каждый, поэтому не могу оценить усилия. Historien. Ага. Épingle. Хорошо. 5. Ага. Dauphin.
pense, Ага. ainsi, А ушло совсем в да? Оно все-таки ainsi, ainsi. ainsi, main, 15, distinguer, indice, intact, présent, s'installer, intérêt, dédain, gain, anodin, impact, cousin, frein, vaccin. Ваксан, отлично. Вот под конец стало прям хорошо. Оно как вначале не очень было, под конец оно стало на свое место. Ну и того, повторение мать учения. Сейчас вы будете все слова читать в разнобой. От О у вас идет ум. Вот прям смотрите таблицу, да? И сочетание ОМ, ОН. От А у вас идет он. От сочетания АМ, АН, ЭМ, ЭН. Вот это очень-очень важно знать наизусть. От или А у вас идет сочетание ИМ, ЮН. И от у вас идет сочетание ИМ, ИН плюс ИЭН. Если вдруг вы забываете, кто как читается, вы должны четко помнить, от какого гласного звука происходит носовой. То есть они очень связаны. Просто большинство людей не видят этой связи, вот кто откуда пошел. Из-за этого у вас очень многих сливаются все носовые звуки в один, а их там 3 или 4, это уже спорный момент, но они разные, да. Вот сейчас у вас у всех получилось очень хорошо, очень слышна была разница. Сейчас посмотрим на практике, потому что тут страшные слова, где намешано, мало того, что в одном слове несколько звуков, также еще как от одного звука меняется полностью смысл слова. Просто если сейчас посмотрите на первый самый столбик, pansement и pansement, я просто помню, как в университете несколько лет назад я подошла к девочкам, к однокурсницам, и говорю: девочки, у кого пластырь есть? А пластырь — это pansement, а pansement — это щипок. Ну, в смысле, вот ущипните меня из серии, да? Ну, хотя они так не говорят, кстати говоря. Но они долго меня смотрели, говорят, не понимаю, что ты хочешь. Потом она такая говорит: tu veux un pansement? Я такая: блин, я ж так и сказала. Да вот нет, не так. Видимо, несколько лет назад еще было не так. Вот, поэтому внимание к деталям. От одного звука меняется полностью смысл слова. Я вам читаю все 3 колонки. Помечайте себе какие-то вещи сразу, ну и будем разбираться вместе, да, будете сейчас меня каждая по столбику читать. Я вас попрошу объяснять, я сейчас объяснять не буду, да, я вам просто читаю. Ongle, ongle, pincement, pansement, vin, vent, vont, ombre, ombre, antérieur, intérieur, mensonge, intention, contemporain, triangle, vendredi, crainte, parfum, tronc, aucun, triomphe, bronze, France, évincé, franc, franc-maçon, enneigement, information, frontal, américain, historien, bien, encre, encre, mélange, gencive. Вот, теперь давайте вы. Значит, давайте так, объяснять, наверное, что тут объяснять. В принципе, не так сложно, ну, как хотите. Я вас буду просить объяснять, если будете неправильно читать. Яна, начинайте. Angle. Только le мягкий, да? Angle. Angle. Ongle. Pansement. Pansement. Только в конце «мо» это всегда «мо», да? Это глубокий «а». Pansement и pansement. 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 Vin. Vin. Не, первый был «вин», хорошо, вот второй мне нравится, который через «ен». Vin. «Вон», глубже «ан», «вон». Vin. И вон.
Ambre, ombre, antérien, non, Antérieur, non? antérieur, intérieur, Intérieur, non? intérieur, mensonge, Глубже, mensonge. mensonge, А тут он еще глубже, да? Mensonge. mensonge, Угу, окей, хорошо. Света, второе слово. Attention, Только больше да? Intention. intention, contemporain, triangle, Triangle, да? Triangle. vendredi, grande, parfum, Только crainte, больше на crainte. Crainte. grande, parfum, trône, Tronc. aucun, Aucun, вот здесь Ok. да? Aucun. aucun, trio. Так, здесь ОМ, да? О. Triomphe, Triomphe, да? Triomphe. triomphe, bronze, France, éviance, évincé, Évincé. évincé, Хорошо, еще раз 3 последние слова, можно? bronze, Еще глубже. Bronze. bronze, France, évincé. Отлично, разница была очень хорошо слышна. Окей, Анжелика, вам достается неприятный третий, самый такой. franc, Глубже вот, а то опять уходите. Да, franc. franc, franc-maçon, Я помогу с этим словом engagement. Смотрите, здесь как бы вот это сочетание как слово ennuyeux, да, вы в нос все равно говорите, но при этом читаете N. Вот, хотя по идее как бы не должно быть, да, как слово personne, Sorbonne, но вот с этой приставкой EN принято говорить ее в нос как en, но при этом не читать. Engagement. engagement, information, frontal, américain, Américain. américain, historien, bien, encre, encre, Только encre, еще глубже. Encre. encre, mélange, gencive, Еще глубже. Gencive. gencive. Да, вот эти два слова encre и encre читаются одинаково. Одно из них чернила, другое из них якорь. Первый якорь, второе чернила. Вот, но читается совсем одинаково. Да, здесь разницы никакой нет. Окей, глубже, вот еще внимание не обращайте именно на вот это «эн» или «ан», да, чтобы это было прямо «он». Остальные хорошо звучат. Так, Ира. Ира, ты меня читала, да, уже? Нет, еще Нет, не еще, читала да. пока. Давай. То есть, получается, это сначала, С да? первого, да, первый столбик. Англь, онгль, пансмо, Pincement. пансмо, понсмо, Только «мон» в Пан- конце, да, я проговариваю все-таки «мон», Пон- чтобы она была, да? Pincement, pansement. пансмо, понсмо, вон, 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 амбр, Стой. Значит, «вин» и «вон» хорошо, а вот только последний «вон» еще глубже он. И прям рот закрываешь. «Вон». вон, Мгм. вон, амбр, омбр, антérieur, R читаем. Antérieur. антérieur, Intérieur. антérieur. Как-то монсонж? Mensonge. Монсонж. Окей, хорошо. Алина, Intention, только еще раз на улыбке. Contemporain. Intention.
Улыбайтесь. Intention. Intention. Contemporain. Мгм. Triangle. Vendredi. Crainte. Мгм. Parfum. Parfum. Да, не читаем. Parfum. Алина, что-то вы зависли. Значит, Алина зависла, видимо. Алло. Алло, да. Да, у меня проблемы со связью просто. Ну, давайте от парфум. Видимо, нет. Окей, так, ладно, пока Алина развисает, тут у меня третий. Наташа, ты у меня третий еще не читала, да? И что, я вот этот второй столбик читаю? Не, ты третий читаешь, а второй сейчас Алина переключится. Окей. Franc. Franc-maçon. Enneigement. Information. Information, и сион глубже, да? Information. Information. Frontal. Américain. Non, américain. Américain, хорошо было, américain. Américaine, это уже будет другое. Ну да, это девушка. Historien. Non. Historien, Да. хорошо, historien. Historien. Bien. Encre. Encre. Mélange. Mélange, еще глубже, ange, mélange. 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 Gencive. Gencive, окей. Алина, вы здесь? Да, здесь. Давайте ваш второй столбик со слова parfum. Так, parfum. Tronc. Только К не читаем. После носовых звуков... Вообще К читается на конце слова, да, вот это С, но после носовых нет. Tronc. Tronc. Aucun. Triomphe. Bronze. Еще глубже. France. Bronze. Bronze. France. Évincé. Évincé. Еще улыбки больше. Évincé. Évincé. Хорошо. Отлично. Так, никого не забыла. Вот сейчас слышна была разница... Ну, да, у меня сейчас еще 3 слова остались на следующей странице, но как-то у меня странно очень все время этот курс на странице делит. Моя любимая фраза на французском, чтобы запомнить все 4 звука, это следующее. Un bon vin blanc. Если вы можете сказать un bon vin blanc, различая все там 3, ну, скажем так, 3,5 разных звука, то тогда можно сказать, что у вас носовые на месте. Но про художника не надо. Про художника непонятно, зачем я здесь ставила. Тем более 3 звука, а не 4. Поэтому un bon vin blanc, вот эту фразу прямо запоминайте. Un, первый звук, bon, vin blanc. Давайте попробуйте вы. Свет, попробуйте. Un bon vin blanc. Vin, больше улыбки. Vin blanc. Vin blanc. Blanc. Только теперь vin, а blanc глубже. Vin blanc. Я понимаю, что в Реймсе только шампань, да, про ван можно забыть, но слово ван все-таки знать иногда нужно. Шампань тоже нужно произносить с красивым «он». Окей, Анжелика. Un bon vin blanc. Блон, да, окей. Blanc. Алина? Так, un bon vin blanc. Ага, ван, еще больше улыбки, ван. Vin. Да, ван, оно вот прям проходит через передние зубы, да, ван блон. Bon vin blanc. Окей. Vin. Ира? Un bon vin blanc. Ван, улыбнись тоже, ван. Vin Ага. blanc. Блон, а блон наоборот закрою. Блон. Блон. Ага. Blanc. Хорошо. Наташа? Un bon vin blanc. Блон, окей. Да, Яна?
un bon vin blanc. Да, ну это надо научиться, конечно, говорить с быстрым с быстрым ритмом un bon vin blanc. Да, потому что, ну, такая самая полезная фраза, я считаю, на территории Франции. Ну, можно не учить blanc, можно выучить rouge, но bon vin нужно знать все-таки хорошо. Ну и мой абсолютно бессмысленный очередной текст. Итак, читаем. Обращаем внимание еще и на то, где у вас есть носовые, а где их нет. Il n'a pas honte de nous raconter toutes ces conneries de ses aventures. Apparemment, il a vendu son vin blanc et, en le vendant, il s'en est rendu compte. Un Américain est venu lui rendre la monnaie, mais rien ne l'intéresse plus. Il devient un homme bien. Обратите внимание насчет связки. Un Américain, un homme. Вы говорите вот этот вот un, но при этом вы произносите n в связке, если у вас, ну вот когда здесь артикль стоит перед словом с гласной. Un Américain. В идеале вы должны сохранить нос. В жизни очень часто можете услышать, что кто-то нос сохраняет, кто-то говорит un Américain без не un, ну как бы вот не очень используя вот этот носовой звук. Ну, например, самое простое, чтобы вам просто показать, это когда вы говорите мой друг, да, вы говорите mon ami, в идеале все равно сказать mon ami. В быстрой речи вы очень часто можете услышать, это тоже не ошибка, это одна из норм, mon ami, просто открытое о, и уходит вообще носовой, но за счет того, что произносится очень быстро и связывается. Mon ami. Сейчас я закрою дверь, мне кажется, у меня собака просто сходит с ума. Окей, значит, давайте этот страшный текст. Наташ, начни, пожалуйста. Прям очень-очень медленно, чтобы слышно было везде разница. В твоем случае ты обращаешь на слова, где нет носового звука. Il n'a pas honte de nous raconter toutes ces conneries. Conneries, да, нет носового звука. De ses aventures. Связываем, de ses aventures. De ses aventures. En глубже, aventure. Aventure. Apparemment, il y a vendu. Il a, donc il y a. Il a vendu. Vendu. Son vin blanc et en le vendant, il s'en est rendu compte. Compte. Un Américain. Américain, больше улыбки. Un Américain est venu lui rendre la monnaie, mais rien ne l'intéresse plus. Il devient un homme bien. Un homme bien. Очень хорошо. Очень неплохо. Ты дома читаешь, будет уже в быстром темпе, да? Я хочу, чтобы все-таки это было в хорошем ритме, и уже будет очень-очень даже неплохо. Ира. Il n'a pas honte de nous raconter toutes ces conneries de ses aventures. Apparemment, il a vendu son vin blanc et en le vendant. Vendant. Il s'en est rendu compte. Только compte П не читаем, П перед Т не читается. Compte. Compte. Там просто П не читаем. Compte. Un Américain est venu lui rendre la monnaie, mais rien ne l'intéresse plus. Il devient un homme bien. Только еще раз, il devient un homme bien.
Bien. Ир, молодец, правда, очень неплохо. Очень-очень неплохо. Алина? Il n'a pas honte de nous raconter toutes ces conneries de ses aventures. Apparemment, il a vendu son vin blanc et en le vendant, il s'en est rendu compte. Глубже он. Compte. Un Américain est venu lui rendre la monnaie, mais rien ne l'intéresse plus. Il devient un homme bien. Un homme bien. Хорошо. Еще раз самая первая фраза. Вот что-то мне не очень понравилось вначале. Il n'a pas honte de nous raconter toutes ces conneries de ses aventures. Aventure. Глубже он. Aventure. Aventure. Да, вот с этим словом, кстати, всем осторожнее прям. Так, Света? Il n'a pas honte de nous raconter toutes ces conneries de ses aventures. Apparemment, il a vendu son vin blanc. Vin, больше шутки. Vin blanc. Vin blanc et en le vendant, ils s'en est rendu compte. Compte. Un Américain. Un Américain est venu lui rendre la monnaie, mais rien ne l'intéresse plus. Ne l'intéresse plus. Il devient un homme bien. Un homme bien. Ok, очень даже. Анжелика. Il n'a pas honte de nous raconter toutes ces conneries de ses aventures. Aventure. Apparemment, il a vendu son vin blanc et en le vendant, il s'en est rendu compte. Un Américain est venu lui rendre la monnaie, mais rien ne l'intéresse plus. Il devient un homme bien. Il devient un homme bien. Окей. Хорошо. Кого я забыла? Яна, давайте. Il n'y a pas honte. Il n'a pas honte de nous raconter toutes ces conneries de ses aventures. Apparemment, il a vendu son vin blanc et en le vendant, il s'en est rendu compte. Compte. Un Américain est venu lui rendre la monnaie, mais rien ne l'intéressait plus. Rien ne l'intéresse. Rien l'intéresse plus. Il devient un homme bien. Только il devient. Il devient. Il devient un homme bien. Окей. Очень-очень хорошо. Молодцы. Правда, вот ни у кого ничего страшного не запало. Оно встанет на место. Вот все-таки вы, прочувствуете разницу, но я думаю, что вы ее сегодня услышали. Я искренне это надеюсь. Если будут вопросы, n'hésitez pas.
Вы читаете дома 3 столбика и текст. И нам с вами в следующий раз, я буду вас мучить по тексту, я вас попрошу в следующий раз поработать еще над скоростью и над интонацией перед запятыми, ставить интонацию вверх. И мы с вами завтра подводим итог вообще всему, чем занимались 2 недели. Говорим про последние 2 звука, но они достаточно простые, последние 2 звука. Вы услышите, что там, там ничего такого сложного ставить не нужно, да просто внимательно нужно к этому обращаться. Поговорим еще про несколько нюансов, то есть подведем такой итог. Поэтому, если у вас накопились какие-то вопросы, вот завтра это прямо самый лучший вариант их задать. Окей? Все, сегодня все понятно? Спасибо, до свидания. Отлично. Тогда до завтра. Merci. Bonne soirée. Merci.